клен ты мой опавший, то березка, то рябина, у лукоморья дуб зеленый. Что стоишь, качаясь, тонкая рябина? Да, кажется, нам пора посадить с тобой дерево. Узнать бы, как это делается. Я знаю, Линочка, и 10 октября мы с тобой засадим 1 000 000 гектаров леса. А ты думаешь, у нас получится? Просто уверен. По дереву постучи.